Всем доброго вечера. У нас тут ветер поднялся. Смотрите, у нас сосны. Я всегда успокаиваю ветер, потому что это, понимаешь ли, опасно. Давайте сегодня тоже успокоим, да, Зена? А ветер вообще ни к чему. Мусик 1, мусик 2. Пошел. Итак, крылатые, могучие, на землю сойдите, крылья сложите. Крылатые, могучие, на землю сойдите, крылья сложите. Крылатые, могучие, на землю сойдите, крылья сложите. Крылья сложите, на землю сойдите. Знаю я все псалмы черной магии, и через то сила ваша в моей власти. И желание мое, чтобы вы утихли и сошли на землю. Крылатые, могучие, на землю сойдите, крылья сложите. Крылатые, могучие, на землю сойдите, крылья сложите. Постепенно начинает утихать. Конечно, они немного сопротивляются, но сразу слушаются. Не рекомендую обычному человеку играть в эти игры, потому что вам может быть наказание за такое. Вам не дано, не позволено покорять природу. Но некоторые включают мой ролик, мой голос успокаивает ветер. Ну, не мой голос, конечно, а заговор. Крылатые, могучие, на землю сойдите, крылья сложите. Крылатые, могучие, на землю сойдите, крылья сложите. На землю сойдите, дети малые, и крылья свои сложите. Подчинись, покорись, ветер. Подчинись, покорись, ветер. Подчинись, покорись, ветер. Подчинись, покорись, ветер. Все стихло. Это нужно еще несколько минут говорить, конечно. Но в принципе, в общем и в целом, ветер перестал. Ну вот, пожалуйста. Вот так ведьмы подчиняют себе стихию. Всем удачи! Вот еще немного покажу вам.